Всем привет, и мы будем играть в метель. На этот раз будем играть за Южина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Старый сарай. Ой, почему я только взялся за костюм доктора? Цикла. Там. Быстро сюда. И прячемся. Прячемся. Ну или Фрэнк. Сейчас я увижу слова его. Он где-то не здесь. Что здесь не так? Говорит. Обычно он говорит, видимо, показалось. Видимо, показалось. Доктора там. Ноль.
Всем пока.